Станюк Яков, автор Иван Приблудный, стихотворение «Борода». Ой, чуй, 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 на дороге не ночуй. Едут дороги вовсю прыть, могут ноги отдавить. А на дорогах сидит дед 280 лет и везет на ручках маленького внучка. Внучку этому идет только 130-й год, и у подбородка борода коротка. В эту бороду его не упрячешь ничего, кроме полки с книжками, мышеловки с мышками, столика со столиками и буфета с бубликами. Больше ничего. А у деда борода как отсюда вон туда, а оттуда через сюда и обратно вот сюда. Если б эту бороду расселись по городу, то проехалась по ней сразу 1000 коней, 2 буденовских полка, 22 броневика, 37 автомоторов, 370 саперов, да стрелков.